Всем привет! Сегодня к нам заехал BMW 5 серии с проблемой некачественного ремонта капота. В этом месте был выполнен некачественный ремонт. Повреждение было примерно в этой области. На окислившийся алюминий наложили шпаклевку, что привело к таким последствиям. Со временем она отвалилась. Обязательно используем средства индивидуальной защиты. Вот так идет процесс смывки краски. И самое интересное, что мы здесь видим, что не наблюдается грунт. То есть один слой краски. Грунт отсутствует. Такое качество ремонта. Капот будем красить мокрый по мокрому. Перед началом окрасочных работ проходим суперфайном.